Катар вместо России. Таджикистан хочет обустроить своих мигрантов на Ближнем Востоке. Сначала Катар, где нужно возводить новые стадионы к ЧМ по футболу, а потом возможно будет ОАЭ. Таджикистан планирует наладить отправку трудовых мигрантов в Катар, который на данный момент нуждается в рабочей силе. Катар заявил о своей готовности принимать таджикских трудовых мигрантов. Соответствующее соглашение между правительствами двух стран было подписано 3 февраля этого года в столице Катара, сообщил замминистра труда, миграции и занятости населения Таджикистана Нуруллом Ахмадуллазода 7 февраля на пресс-конференции в Душанбе. Он отметил, что для реализации пунктов подписанного документа создается совместная рабочая группа. Замминистра подчеркнул, что основными условиями соглашения является профессиональная и правовая подготовка потенциальных мигрантов и, конечно, знание языка. Он отметил, что Катар является развитой страной, и здесь категорически не допускается незаконная трудовая деятельность мигрантов, а также нарушение их прав. Работодателей, которые незаконно используют труд мигрантов или же нарушают их права, ждут очень жесткие наказания, поэтому такие действия в этой стране не допускаются никем, сказал Махмадуллазода. Напомним, Катар в настоящее время готовится к проведению в 2022 году чемпионата мира по футболу, в связи с чем страна нуждается в дополнительной рабочей силе для возведения десятка новых стадионов и другой необходимой инфраструктуры. Основным направлением остается Россия. Нуруллом Ахмадуллазода отметил, что таджикские трудовые мигранты на основе подписанных двусторонних соглашений на данный момент отправляются в Турцию, Польшу. Планируется подписать такие же соглашения с другими странами, в частности с Объединенными Арабскими Эмиратами. Однако, основным направлением потока трудовой миграции из Таджикистана пока остается Россия. Положение таджикских трудовых мигрантов в России по сравнению с предыдущими годами заметно улучшилось. Большинство наших мигрантов теперь работает в этой стране на законных основаниях, с оформлением патента и других необходимых документов, подчеркнул Нуруллом Ахмадуллазода. Замминистра отметил, что условия соглашений, которые ранее были подписаны с Россией, соблюдаются. Гражданам Таджикистана разрешается находиться на территории России без регистрации сроком до 15 дней. Допускается также продление срока патента таджикскими трудовыми мигрантами до 3 лет. Для улучшения положения наших мигрантов на территории России в будущем подготавливаются некоторые другие соглашения, заверил он. Махмадуллазода подтвердил, что часть таджикских мигрантов нарушает российское миграционное законодательство и находится в этой стране нелегально. Для легализации этой части мигрантов ведутся работы совместно с соответствующими российскими структурами, подчеркнул он. Относительно пенсии трудовых мигрантов замминистра сказал, что подготовлен проект соглашения между правительствами Таджикистана и России об обеспечении пенсиями граждан одной страны на территории другой страны, в частности трудовых мигрантов. Проект документа в настоящее время усовершенствуется созданными двумя странами рабочими группами, добавил он. Численность мигрантов сокращается. По данным Минтруда, миграции и занятости населения РТ, численность уезжающих в трудовую миграцию граждан Таджикистана в прошлом году по сравнению с годом ранее сократилась на 15%. В 2018 году на основе миграционных карточек выехало в трудовую миграцию около 485 тысяч граждан Таджикистана. Почти 420 тысяч из них – мужчины, а около 65 тысяч – женщины. В частности, в России выехало более 463 тысяч человек, более 13,5 тысяч – в Казахстан. Между тем, в прошлом году на родину вернулось около 425 тысяч таджикских трудовых мигрантов, что на 3% больше по сравнению с 2017 годом.